Пирожочек и чипсика. Иди ко мне. Сколько сейчас время? Так, 4:06. Ой, уже 4:07. Так, ладно. Да, не зря я это все сделал. И вот, не зря я деньги тратил. Так. Я не понял. Это что? Ладно, возьму смайл. Еще смайлы? Ну ладно. А что это у меня в моем доме делает чей-то папа? Нет, что нет? Ой, что-то мне кошмар приснился, что как будто меня батя того. Да. Подождите, в смысле 4:03? Раньше, а теперь уже 4:04. И секунды как-то странно идут. Ладно. Так. Ага. Все нормально опять. Каких смайликов? Так, папасенька спер. А нет, это же мой батя. Блин, перепутал что-то. Блин, теперь сматываемся. Хочу что-нибудь пожрать взять. О, чипсоны. Ну все. Теперь, в принципе... Ой-ой, батя, блин! Ой, что-то мне нехорошо, что-то мне снится сегодня уж больно что-то странное. Сколько времени там? Так, 4:01. Там... Так, хорошо. Хорошо. Глянь, хотя бы пойду. А вы... А вы кто такие? Я вас не звал. Даже ему хочется поспать уже. А может, я просто у них пару денежек одолжил? Ну, а что, никто, в принципе, не запрещал. Опа, кто-то денежки тут собирал. И решил не забирать, а прохожим оставлять. Опа, и тут еще кто-то не забрал свои деньги. Нужно забирать, не пропадать же добру. Так, яйца, я думаю, что яйца сегодня приготовлю.
Так, ложу. Ты уверен, что хочешь купить одно яйцо за $25? Одно яйцо за $25? Ты чего? Ты что, серьезно? Спасибо. Ой, мне $7 осталось. Что мне уже теперь делать? Ладно, домой хотя бы пойду. Хотя бы голодным не останусь. Ай, почтовый ящик. Чего? О, зашел наконец-то. Ой-ой-ой. Сейчас яичко пожарю. Ляпота будет. А я пока что еще. Хотя не, еще не сейчас. Сначала еще деньги найду. Чтобы купить еще напиток. Хотя вон Макси-кола. Не, лучше сок куплю. Да, и зачем батя деньгами разбрасывается? Тупой, что ли? Понимаешь, что кто-то может их спернуть, как я, например. Ну-то. Итак, теперь у меня есть 50 монеточек. Ну чё? Я себе за сокяры. Ой, это я, кстати. За сосяры или за сокяры. Короче, за соком пришел. Вот. Ты уверен, что хочешь купить сок за $30? Да, уверен. Спасибо. Все равно у них еще есть $20. Ну, ничего не понимаю в бизнесе. Ух, хопа. Так. Ложим это сюда. Начинаем жарить яичко. Посмотрю пока что, как там батя спит. Так, вроде бы спит. А если бы не спал, то тогда было бы... О, яишенка уже готова. Блин! Блин! Горит! Блин! Нет! Нет! Ё-моё! Горит! Батя! Батя, ты где? Батя! Ну, на этом мы заканчиваем наш ролик. Нормально так. Отожрались, можно и поспать. Пока, ребята.